Зараз, зараз ми будемо робити розпаковочку усього. У нас стільки всього, що це просто капець. Зараз ми зробимо розпаковочку, але першим, що ми розпакуємо, це те, що нам наконець страдальчика, можна сказати, посилочка прийшла від Вадимки, бо вона путешествувала ця посилочка в Турцію. І аж з Турції приїхала до нас. Цілих два місяці вона там бідна лежала. Шо? Колоб. Ну, к этим же будете торты во-первых. Ну это, а, это, Добрый, да, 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 все, да. Ой, короче, все, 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 о, все. О. просто убили пока месть. О, так вот. Ну что, поехали. Короче, давай, я буду открывать, да. будете так это долгие эти, эти самые. Блин. Барабан на надруг. Угу. Надо было бы еще, ага, наверное, чтобы. Так, посему вам будут шоколадки. Я знаю, что это. Что это тебе? Я тоже... Да я ем И я пузо прикрыла. Да я шокую. Ого, какие классные. Ой, какие классные. Красивые, здоровые. С бичком ты... Нет, это не бичок. Это как называется? Буйвол. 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 Покажи. Коммунарка. О! Опа! Ось такі. Це були білоруські шоколадки. 200 Да, убить можно. можна такі. Не, ну можна живо таке, та вечерком. Под, да, да. Под, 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 одеялом. И потом покачаться, да. потом покачаться. Так, а где тут начало? Я знаю, что тут цукерки есть с алкоголем. Для Ольки алкашки специально. Да, нормально все. Нормально, они не подсекал. Ну, все тут трошечки. Почекли? с алкоголем, которые. Коньячок. Коньячок. с а, вони они порахнут, и вон потекли. -по одна раздавилась. Ну, чема да не может быстро раздавилась одна? Ну, таким бывает. Давай, я покажу одну. Ого, сюда понесло. Угу. А мне краще здоровым. Ты видишь, такими баночками. Я так понимаю, шоколадка понял, а в шоколадке внутри этот. Алкоголь. Алкоголь. Класс. Кстати, он прикольно, покажется целее, ну, Да блин, это кораль и резница. Mm -hmm. О, прикольно конечно. А ну холодильники такие классные. Ну так понятное дело. Можно вот так рубить. На твоя мама. М -м -м", Ритя уже пришел. Mm -hmm. А что там? Пашот. Смотри пакетик можно так вылизывать. Mm -hmm. Mm -hmm. Так все. Mm -hmm. Короче. Вот. Пакетик можно mm -hmm. вылизывать. Что ты будешь пробовать? Кого? Что, что а вечерком, не, ну, да? это вечерком же мы приедем, оно же с алкоголем. Не, да. я уже. Я сейчас и так сюда. Такого... И... Оп. Оп. Их Оп. надо будет в холодильник кататься. Да. М -м. Вот такая вот. И, короче, куча таких каких конфет. А, -а, а это что тут запрыска нам что что? Это было подписано для меня, а где вам? А, -а, -а. а, -а, -а, -а. Ты понятно. Ты себе забрал? Ну я пару штучек съела. У меня же зубы. Mm. Ага, не уля присколя. Ой, вс. Граю судьбу поток-то Давай, такое, на что такое? Русское. Ну ладно. Будем сильно читать. Блин, я упустила Куда? На собаку. Угу. бульба? Только, только. Покажи. Прикольненькие. Реально. Ммм, Столичные уже давай Давайте попробуем столичные еще. Солоденькие такие, да? А да, я же, вот я что тоже попробовала, прям сладкое, сладкое. <сосы> Ты самое вкусное все высмоктала, да? <сосы> <сосы> я дала Коле одну кожурку. Блин, по-моему, эти чем-то тоже таким. Не? Ты же высосала все, конечно. Почитай, чем они. Не написано. Только изготовитель и все. Ну, ставите потом в Ну, покажи, каким. А ну, Вадимка, напиши, что это с чем-то. О, у нас видео закончилось. Нет, это все обычное, думаю. Не знаю, ну там внутри какая-то такая жидкость, такая сладкая, сладкая там. Обжимающая. А, может они с перчиком? Там же есть еще, он же сказал, там есть какие-то шоколадные с перчиком. Все есть, конфеты столичные. Состав: спирт, алкоголь. Я говорю. Я шучу. Сахар шоколадная глазурь, сахар с чем-то, эм, какао масло, эквивалент какао масла. Да ну нема, короче, там алкоголя, все. Да нема тут да. Ну а что мне такое оно показалось? Ну, не знаю. Может после того? Может после того. Да, да нифига, оно есть. Да нема, но уже. Меня попекает побольше. и все. Ну может и перчик там. Может, я просто плохо попробовала. Там какие-то есть перчик. Подожди, у тебя тут нет. не все. Подожди. Что? Еще какие-то есть? Да. Это вот такие были, а тут еще что-то, ну, бачишь, вот такое. а Вот такое как... я одну пробовала у вас, вывалилась, по-моему, вот ее я и попробовала. Трошки она, правда, рас расшмакалась. Вот это, по-моему, с перцем, я не, не помню. Вот это с перцем? Да не помню я, я как там была с перцем. Я, кажется, чай вишня с перцем, чешу, что-то такое Сейчас, что сейчас, сейчас, а то такая же только для Даши получается, да? да? Угу. Ну, Даша же так как приехала, то она и привезла. Я пробую. Да. Вот с вишня. Вишня с перцем? Не знаю, как с перцем, но вишня точно. Угу. Вкусно. На перезде. Да? Может, это другая. Подпекает чуть-чуть. Подпекает чуть-чуть. Есть. Вот это же у вас, короче, вывалилось из пакета. Mm -hmm. Я взяла ее, попробовала. И потом не догнала, почему она острая. Потом мне уже Вадим типа там написала, что там есть то конфеты, типа с этим. Я такая, вот это походу ее я и попробовала. Ну это же китайцы а то любят, блин. Сладкие батончики с васаби там. Не, не только китайцы. А вы огурцы с шоколадом ели, очень вкусно. Не ели. А колбасу с вареньем. Давай, дальше. Uh -huh. Давай, да, ему. Ты, будешь? Нет, спасибо. Меня же <как> Интересно. Угу. Прикольно. Угу. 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 Он чуть да? Да. Угу. А! А! С перцем, а -а. с перцем. Добрый вечер. С перцем прямо. Хорошо, дошло, да? Дошло. Ну, прикольно, да? Так вишня с перчиком. Ага. -а -а. Прикольно. Прикольно это. Да, плачь. Не плачь. Не плачь. Не плачь. плачь. Так. А тут, наверное, ОСБ. Наверное. О, да. И не только. И не только АСД. Вот она. Наконец-то. До, до меня она доехала. <laughs> Мабуть, это же та, что ты мне оставил, да? Мы сейчас посмотрим по дате. Так. Э, ну да, 22-го года. <laughs> Мужские носки. Брестские. Стопроцентные. <laughs> У меня еще одни есть Да. То на всякий Коля хранит на всяк носки. Конечно. Люди консервацию хранят, Коля консервированные, консервированные носки хранит. Нам носки. такие консервированные носки были подарила Стас, по-моему, с Надей. Да. Ось. И у нас до сих пор оно. Ну, Тоже там. еще десь 20 там -го, -го. До войны еще. Вообще там коробочка с носками, <свяк> а ну-ка. Mm ось, все, покажи. <свяк> <свяк> — Тепер у колі mm. два на у Колі дві берегу коли записками. Буду тепер собирать з колекцією мы ставить, да? Mm -hmm. <laughs> Начало положено. Начало положено колекції, Шли далі. Буде... А де тут написано, що це 41 чи 42? Де що тут написано? Все, 42, 43. Ааа, да? Да. А тут? А тут я даже. Тут просто «Лев» написано. Прикольно. <laughs> 41-45. О! А ну ка Да, туда. встав туда. Встав. Носочки так, наши, носочки. Так, ну и туда звучоночку прячь. <свеч> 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 Или кровати, там дырочку с одной с другой стороны, да, и так перед сном. Ну попробуем, спробуем, я думаю, на днях. Да. Кофе вот. можно открыть вместо угу. сахара. И скажем свой этот самый Суще. результат. Муха аж сюда залетела. Да, блин, Козел. давно угу. залетела. Так, так вот все наше долгожданное. Долго вымученное. А наша. Доехала, не Да. А, что ты на себя нацепляла? Да, еще тот. Да, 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 у нас с тем осадком, как треба. Угу. Да. Класс. Вот. Дякую, вот. прямо дякую, Вадимка. Це, ты знаешь, что это для меня, прямо я же скажу. что... Для тех, кто питал, где мы заказываем. Больше, где мы заказываем. <laughs> в Турции! Через, вернее, э, с Беларуси в Турцию, а потом с Турции аж сюда. Ну, будете знать маршрут. У меня тут есть эти штучки. Не против показалось. же не протекло, как <laughs> бы оно протекло. Да, так, так, а что? это да. пепелка. Ну, это мне подарок. колесо как раз. От машины. Да. <laughs> как раз у нас надо там поставить на той столик. И такая, чтобы она тяжеленькая была, да? Да, mm -hmm. она. Ну, она такая нормальная. Була. Да, чтобы она никуда не уехала. Uh -huh. А, я думаю, тут резинка прямо. Ну, <laughs> действительно, mm, <laughs> да. Прикольно, дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Это что? Не знаю. Беловежское качество проверено временем. А может это просто в этой коробочке что-то? Не, ну запаковано ж. Ну, тут заклеено, правда? Ну, мы все, все да, мы сейчас сзаду откроем. Прямо сейчас Что, это напоказ? Рюмочки. Ух ты! Какие красивые, Да. А? Бабушка будет довольна нас бабуня пьет а ца, я знаю, красили, я, я знаю, для чего это Вадимка. Бо, он же знает, что до нас в гости приедет. А у нас такого мало. Такие симпотни, блин. Да, такие интересные. Римашки. У них можно вот делать коктейли, как бабушка вчера любила. Наташей и да? Водку со шнапсом или швепсом. Господи, Все? Все три штучки, да. Я скажу, что как раз для нас. Здравствуйте, а еще, если гости будут? А, на А он сказал, что на гости больше не надо. А, -а, -а, -а. Будет. понятно. Если он приедет, то он будет за всех гостей сразу. <свистит> <свистит> да. О, а это магнитики, да, я так понимаю? Угу. Поразумею. Беларусь, такая, покажи. Железный, что ли? <свистит> да, тяж, тяжкий такой. Дивите. Який цикавый, щаплый. <свистит> Это тоже я не могла дуже долго холодник, приготовить. Да, а потом приготовила. Сразу напоминалка на холодильник. Холодильник. Прям да. без рецепта. Да. сразу с рецептом. Вон, ставим на паузу, записываем там и, короче, делаем готовим. Прикольно. Нет, а зачем? Смотрите в следующих видео А я уже робила. Я еще даже озвучку заработала. Он все было до войны, и я по-российски, на русский, короче, на русский. По Вадимкиным советам холодник готовим летом. Готовим летом. Прикольно. Да, я прямо Ну, і вот там заробуду. кусочек до тебе. Так, от ну. це це буде на на слідує. Да, це буде, ну, вистрадані ті да, помідори. Е, <су> що я хочу сказати, що цей, що вони не портяться, бо мені коли Венера присилала з Казахстану, я їх садила три роки, ну, поспіль, получается, і вони всі, всі, всі у мене виходили. Клас. Во, оці я дуже-дуже. Ну, покажи. Оце, оце, дуже, очень дуже мені нужны були, да. Очень сладкие черри. Так, а я... И вот эти, вот у меня были. Под... покажи я... людям. А, да. Тоже, блин, а то насыпали, ее мою. Е... Да, вот эти черные черики, вот это мне очень нужно было. герочки, парнишки, корнишончики. Ну, герочки у нас, в принципе, есть. А вот с помидорами у нас, разнообразие помидоров. Ну, це, це я хотіла, дуже хотіла. Ну, Вадимка, так як ти казав про це, щоб його закопати заморожений, не получилось нічого. Але ж з прошлого року ті семіна, що повисипались, походу там маленька сливка. і я дуже сподіваюся, що вони будуть отакі чорні. Я дуже-дуже сподіваюсь, дуже смачненькі. Так, все. Ой, ой, О, дякую, дякую, нас, дякую, дякую. Так, так нет, да, я не буду складывать, на что а, я ты сразу ты положу себе, да. треба, А это да. сразу на холодильник повешаю. А а а да. Повешаем а сейчас. Да. Давай, сейчас пока да. я сложу, чтобы это самое. Вадимка, все получили, ура, ура, все классно. Дякую, Наконец, алкоголь да. не испарился. Все нормально. Наконец-то доехал. Я по себе уже чувствую. А мне все равно кажется, что столичные с чем-то они. Да, то тебе не кажется. Стоять я тебе кажу, что они с чем-то. Так, сейчас. Они с таким чем-то алкогольным. Вадимка, напиши, если что. Так, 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 в стороночку, оп. Отсидь а сразу в холодильничек, оп. Блин, у меня до сих пор нюхочки пекут. Да? Так, Пер, нормально, нормально не, ты, ничего не, зря, зря, не будет. Вот с перцем прям хорошее.